Всем привет! Сегодня тема такая, что когда едешь по гребенке, как правило зимой, в салон проникают посторонние звуки. То ли от опор двигателя, то ли от подвески, может быть от рулевого управления и так далее. Выявить виновника, можно сказать, что не представляется возможным. В этом году я 2 раза заезжал на СТО, проверял подвеску. Летом перед дальней поездкой и вот сейчас недавно зимой. Ну и в обоих случаях сказали, что все нормально. Пересмотрел я кучу роликов в интернете. Кто-то говорит, что это виноваты опоры двигателя, кто-то говорит, что стойки стабилизатора. В свое время я поменял стойки стабилизатора на фирму Мика. Там принцип действия основан на сайлент-блоке. Ну и как раз с данными стойками все нормально, и они звуков не издают. Посмотрел я много роликов на ютубе. Кто-то утверждает, что звук распространяется именно из рулевого вала, либо рулевой кардан. Ну, все по-разному его называют. Данная проблема существует на многих иномарках. Вот наш рулевой карданчик. Здесь нет у нас никакой жесткой связки, просто шлицевое соединение. Если так подергать вал, то как бы не сказать, что здесь что-то болталось, но тем не менее. Некоторые автолюбители ставят вот такой хомут. Я его заказывал на Озоне. Кто-то ставит из пластика, кто-то ставит сантехнические из металла. Ну, из металла, конечно, было бы поинтересней. Пластик, конечно, немного тонковат. Здесь бы неплохо увеличить толщину. Ну и материал, конечно, нужно что-то более посерьезнее. Либо стеклотекстолит, либо алюминиевый сплав. Так как в процессе эксплуатации здесь однозначно надо будет подтягивать вот эти винты. В принципе, выглядит достаточно аккуратно, не колхозно. Все-таки не хватает жесткости данному материалу. Но так как я уже приобрел данный хомут, давайте мы его установим. Ну, в общем, установил я эту приблуду. Винты я затянул хорошо. Ну, теперь будем смотреть в эксплуатации, поможет ли данное приспособление или нет. Ну, в общем, я бы не сказал, что все звуки, которые доносятся в салон автомобиля, меня как-то докучают или бесят. Абсолютно нет. Просто мне нравится ковыряться в своем автомобиле, так скажем, настраивать его под себя, делать максимально комфортным при езде. Ну вот, в общем, как-то так. Всем спасибо и до новых встреч.